разоблачившись до формы одежды посетителей нудистского пляжа, решил искупаться. Вот здесь пляж. Обычно его используют как водопой для местных коров, но в этом году ни лепешек, ничего не вижу. То есть, получается, коров сюда пока еще не пригоняли. Вода прозрачная. Просто... Просто.. Вот сейчас по пояс в воде нахожусь. Сейчас уже по грудь. Ну, такое впечатление, что, что это у меня прямо перед носом дно. Настолько чистая вода. Температура, не знаю, 20, может, чуть выше градуса. Ну, такая бодрящая немножко, но, но не холодная. Ляпота. Сейчас зашел по плечи. Но дно видно так же хорошо, как если бы я стоял по щиколотке. Ой, тянет уже, уже по шею, тянет течением на глубину. Но с туда не пойду. Не пойду. Вот такая вот вода. Чистейшая. Почти с уровня поверхности воды. Снимаю. Вот. Представьте себе, что вы вместе со мной принимаете водные процедуры в реке Северский Донец.